чудесном кафе «Природа». У них там очень цивильный туалет на верандочке на втором этаже. Вот тут вот такие березоньки. Возможно, даже можно сидеть на тех стульчиках. А еще мы находимся в селе Чимал. Мы ходили смотреть Чимальскую ГЭС, прыгали с тарзанки, натерпелись, и вот сейчас решили все это стресс заесть. Да, Ванечка взял курочку, И уже половину ножки, крылышки, картошечку, бризоль. Взяли супчик с грибочками, салатик, фруктиков на десерт, чаечек налили. Я взяла картошки. Скажи мне что. Да, мы картошки, грибочков соленых и на огне, камбалу. Еще мы взяли блинчиков. И нам сказали, что можно съесть и еще прийти с тарелкой.